Роналду пропал, и похититель находится среди нас. Ребят, напишите в комментариях, как вы думаете, кто из нас мог похитить Роналду? Я не похищал Роналда! Я люблю Роналда! Вы думаете, это сделал кто-то из нас? Да, и у меня есть доказательства. Молчать! Посмотрим первую улику. Так это ж просто задний двор. Смотрите, это преступник! Он пробрался на задний двор. Стоп, что он делает? Кажется, он идет к охраннику Роналда. Он что, упал на землю просто потому, что испугался яблока? Не верю своим глазам. Ой-ой-ой. Ну что, let's go.